Привет, друзья! В этом выпуске хочу рассказать, как сыграть мажорное соло в минорной пентатонике. Я думаю, это будет интересно. Сделаем это на примере песни Beatles Let It Be. Значит, что они сделали? Песня у них звучит в до мажоре. Соляк сыгран в ля минорной пентатонике. Сейчас я вам продемонстрирую. Что мы здесь увидели? Обыгрыш первой позиции. Дальше переход во вторую позицию. Возвращение в первую. Немножко в пятой позиции. Ну, собственно, вот все и соло. Как это легко получить? Сделать это очень просто. Если у вас тональность до мажор, то сыграть соло можно в ля миноре. Как это вычислить? Значит, мы отсчитываем 3 лада от до мажора. До мажор у нас 3 лад, 5 струна. Нота до. Отсчитываем 3 лада. Раз, два. Открытая 5 струна. Это у нас ля. Ищем первую позицию в ля минорной пентатонике. Это у нас вот здесь. Вот и все. И здесь можно уже что-нибудь сочетать. Получается до мажор в ля минорной пентатонике. И теперь на примере своего соляка покажу то же самое, как это получить. У меня соло в ре мажоре. Нам нужно его сыграть, значит, сейчас посчитаем. Ре у нас на 5 ладу 5 струны. Отсчитываем 3 лада вниз. Получается у нас си. Значит, чтобы сыграть соло в ре мажоре, нам нужно его сыграть в си минорной пентатонике. Сейчас я продемонстрирую. Си минорная пентатоника у нас начинается с ноты си. Первая позиция — это 6-я струна, 7-й лад. Сейчас я продемонстрирую, как сыграть соло в ре мажоре, используя си минорную пентатонику. Вот и все. Здесь немножко первой позиции. Переход во вторую. Третью. И в четвертую. И возвращаемся в третью. Все очень просто. Пользуйтесь этим способом, друзья. Удачи в творчестве.